рожа моя в камеру не влезает уже в объектив. Жили мы в Майами, жили в Северной Каролине. Блин, как бы разобраться теперь с BMW. Катя временно на Приусе катается. Я вам позже расскажу о том, как мы брали этот дом на колеса. Вот здесь решили то, что провода должны держать в клетке. Видно, у них есть проблемы с этим. Очень интересно, почему в России шуруповерт называют дрелью. Привет, ребята! Что, мы сегодня с вами в новый день врываем. Чем вы там занимаетесь? Что, не переставая, смотрите мои будни? Совсем отдыхаете, наверное, без работы, да? Ну ничего, я вам покажу, каково это работать в Америке, ребята. Те, кто недавно присоединились, и еще не было у вас возможности опуститься и посмотреть на мои видео ниже, там про жизнь. Я тут промежуточные итоги подвожу, думаю, блин, мы уже почти год в Калифорнии живем. Так, ребята, вот у нас камин, завершающий стадии. Угол один остался. Кто внимательно смотрит мои выпуски, лестница уходила сюда, вот сейчас я переделываю, чтобы она была просто прямые ступеньки. Чуть позже люди приедут менять покрытие, здесь менять будет лестницу. Вот, моя часть, здесь нужно сделать ступеньки, приготовить для них. Так, ребята, короче, отчитываюсь. Не самая, может быть, прекрасная вариация ступенек, но здесь будет покрываться все новым деревом, вот как сейчас на полу лежит, только будет цвет другой. Все это будет переделывать всю лестницу, перила будет тоже менять там везде. Поэтому сейчас preparation is done. Что, ребята, сегодня продолжаем заниматься мусорными делами. Сейчас освободил свой трак. Всю эту ерунду, которая у меня была, повытаскивал. Что-то здесь часть на объекте. Сейчас мне нужно там дать товарищу одному инструмент его, загрузить свой, который у меня здесь на объекте лежит. Предварительно я сейчас забью свой трак и поедем вывозить с вами мусор. Мусор, ребята. Поедем вывозить. Как вам, ребята, интересно последнее видео? Получил комментарий сейчас от человека, вот только что его прочитал, что у меня рожа моя в камеру не влезает уже в объектив. Ух ты, блин, где-то я опять потерял вот, свой кавер для микрофона. Надеюсь, и наушник мой найдется, который сегодня ушел вместе с моим младшим сыном в неизвестном направлении. В итоге сын дома, наушника нет. Короче, загрузил я мусор и сейчас поеду вывозить. Вот, честно говоря, обидно, когда у тебя не забитый трак под завязку, там загруженный прям, вывозить и платить за это $75. На времени я, конечно, экономлю больше, когда я вот так просто загрузил, поехал. 2 минуты прошло, чтобы выгрузить, там 5 минут с оплаты, и все, я забыл про этот мусор. Я помню экономные свои времена, когда мне приходилось развозить мусор по нескольким местам, чтобы скидывать его в бункера. Это было, конечно, весело. И это было год назад, ребята, год назад просто такой херней занимался, что мама не горюй. А сейчас вижу ребят, которые вот только приехали, только раз зарабатывает. И я думаю о том, что если бы я сразу начал, и, наверное, если бы я начал в одном месте, не путешествовал так, как по Америке, как я делал, да, то есть те, кто не знает, жили мы в Майами, жили в Северной Каролине, вот сейчас Калифорния, и если бы я сразу начал, даже там в Северной Каролине так работать, даже в Майами, ну вот со своими знаниями, то, что есть сейчас, я думаю, что за 2,5 года был абсолютно другой результат. Но я об этом не жалею. По крайней мере, у меня есть с чем сравнить и что рассказать. Я рад, что некоторые люди, некоторым оказывается это полезным, и ребята зарабатывают. Ладно, поехали мусор вывозить, а потом мне нужно будет забрать один лифт. Я такого еще не видел. Честно говоря, не задумывался об их существовании.
Но один человек просто сказал, а нет ли интересного вот такого вот лифта, который в помещении может тебя поднимать. То есть есть лифты, которые коммерческие такие, знаете, да, как, ну, такие, как форклифты, да, с остальными колесами, что, собственно, в помещении его не закатишь. А вот такой вот периодически нужен, иногда высокие потолки, там вся эта ерунда. Я как-то брал вот вешал люстру, для этого я брал целый скэффолды, вот эти стеллажи, выстраивал стеллажи, чтобы повесить люстру, вместо того, чтобы привести один подъемник и установить эту люстру, стоя на подъемнике. Сейчас поедем его брать. Надеюсь, правда, что он будет тоже легкий, потому что его загружать мне в трак будет форклифтом. А вот как его выгружать, я пока не знаю. Нужно будет смотреть. Погнали, посмотрим. Каждый день он выгружает этот мусор, как я не приезжаю. Меня взвесили. Теперь еду выкидывать мусор. Как-то я приехал сюда на Вене Home Depot, и когда я его возвращал, увидел, что у меня гвоздь из колеса торчит. Не люблю я, конечно, выезжать на вот эти парковки. Кстати, мое колесо спускаться начало как раз после того, как я что-то вывез отсюда. Пойдем выкинем мусор. Итого, ребята, за эту кучку мусора $74. Я думаю, даже если бы я Одиссей свой загрузил, такая же куча бы поместилась мне в Одиссей. Одиссей все-таки хорошая машина была. Блин, как бы разобраться теперь с BMW. Катя временно на Приусе катается. Кстати, еще хорошая новость. Проспойлерю немного. Через несколько дней мы едем в доме на колесах. У нас будет мини-вакейшн такой на 4 дня. Мы забронировали вчера дом на колесах. Выезжаем 24 октября. Что самое интересное, мы эту поездку запланировали где-то 2 месяца назад. Сказали о том, что нужно хорошо поработать и потом устроить себе вот такой вот вакейшн. Но именно сам факт был именно дома на колесах. Я вам позже расскажу о том, как мы брали этот дом на колесах. Это очень классная история. Я думаю, что некоторым из вас, кто собирается в Америку, будет очень полезно. Я с удовольствием с вами поделюсь, поэтому подписывайся на этот канал, если ты до сих пор не подписан. Короче, мы сказали себе, все, в октябре, вот у меня на стене висит календарь, и там обведено 20 число. Мы поедем в доме на колесах. Предложения почему-то пропали, вот именно сдачи аренды дома на колесах пропали. Они остались дорогие очень, неоправданно дорогие, на мой взгляд. Но у нас же план ураган, мы запланировали, мы ради этого работаем, встаем в 5 часов утра, там все дела. И Катя мне вчера звонит, говорит, появились предложения, и мы вчера же забронировали дом на колесах. И 24-го мы выезжаем по маршруту Сан-Франциско, Лос-Анджелес. Из Лос-Анджелеса потом вернемся уже на машине, на арендованной машине. Так что смотрите в следующих выпусках наше путешествие в доме на колесах. Посетим пару национальных парков, в которых мы еще не были, в том числе и Йосемити. Я думаю, что будет Йосемити и Секвойя. Конечно, я бы еще в Вегас мотался. Но в Вегасе, может быть, побываем еще с вами в декабре. Об этом смотрите в следующей программе. Смотрите в следующей телепередаче. Ряха, говорит, у меня не помещается. Вот это человек, вот это подписчик. Вот тоже разные Home Depot, разные условия. Вот здесь решили то, что провода должны держать в клетке. Видно, у них есть проблемы с этим.
Хотя другие провода, которые стоят даже дороже, вот этот моток, да, допустим, $260, это на appliance, на приборы, стоит дороже, но он лежит открыто. Этот лежит закрыто за 114, 250 фит. Вот мне нужно сейчас один такой взять. Вот 4 часа я тут возюкаюсь, короче, и нашел себе тут помощника. Потому что, блин, пол кривой, я возился с этой крышей просто капец сколько. Упер он в трубу. Так что, ребята, не бывает безвыходных ситуаций. А то люди тут со мной работают периодически и начинают мне там рассказывать о том, как, почему это нельзя сделать, почему нельзя сделать ту или иную работу. О, ребята, что приходится придумывать, чтобы крышу закрутить на неровном поле, с неровным полом. Ладно, буду заканчивать побыстрее, нужно уже торопиться, темнеет. Tomorrow. Ребята, эй, ребята, вы тут как? Ночью вам не холодно было? Сори, я забыл тут камеру свою, быстро собирался. Почти готово. Вчера он окошко поставил. На самом деле осталось с полками только разобраться. С полками, блин, такая геморройная крыша вообще. Вот эти вот говна окошки, зачем они вообще сделали? Их нужно было еще накрутить по саморезу. Короче, возился я тут с ним вчера нормально. Все, ставим полки, крючки всякие нужно повесить и готово. Oh, I ain't happy. Oh, I'm feeling glad I got sunshine in my bag. I am useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. Oh, I'm feeling glad I got sunshine in my bag. I am useless, but not for long. The future is coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. And my future is coming on. Yeah. It's coming on. Yeah. Finally, someone let me out of my cage. No time for me is nothing cause I'm counting no age. Now you couldn't be there, you shouldn't be scared. I'm good at repairs, and under each snare intangible. Bet you didn't think so, I command you to. Panoramic view, look and make it all manageable. Pick and choose, sit and lose all your different crews. Chicks and dudes who you think is really kicking twos. Picture you getting down in a picture too, like you lit a fuse. You think it's fictional, mystical, maybe spiritual. Hero who appears to you to play your view when you're too crazy. Lifeless to those with definition for what life is. Priceless to you because I put you on the hype shit. Like it, gun smoking righteous, we want to get psychic among us possession. Так, ребята, в общем, работу, как известно, я сделал. Я покупал для нее набор ключей с отвертками, с плоскогубцами. Кстати, классный набор Husky. Он стоит там что-то в районе $100. Но, на самом деле, практически такой же набор можно купить там на Амазоне, и он будет стоить там что-то $70. Это будет деволтовский набор, допустим. Я думаю, что я возьму себе деволтовский набор. Может, вообще не возьму. Но вообще, как бы, такой набор для хэндимена, он очень нужен. Тут сколько? 120 элементов разных всяких трещалок, насадок разных, что я на шуруповерт потом насаживаю. Очень интересно, почему в России шуруповерт называют дрелью. Как бы есть дрель, куда сверла вставляются, да? Ну, соответственно, головка под дрель, да, она зажимает сверла. Для меня это дрель. Ну, как бы сверла, у нее есть сверла.
А шуруповерт это куда вставляются насадки, да? И вот, короче, куча всяких разных штук. И вот импакт он, по-моему, в России называется. Хотя это не точно. И, ну, за этим забавно наблюдать, когда, ну, не в теме, да, всю жизнь свою этим не занимался. И вот видно, как у людей в голове такой скрежет, то, что они вот привыкли называть там что-то одним. И вот, ну, как бы не перестраиваются. Хотя, может быть, это мне только странно. Короче, не суть, как говорится. Едем менять набор. Сдавать, точнее, набор. И плюс еще хочу купить провод для зарядки. У меня вот такая вот штука есть. Очень классная. Стоит она что-то там $20 в Home Depot. Я их много перепробовал. Вот это, мне кажется, самое прикольное. У нее тут фотоэлемент стоит. Она работает по этому принципу. У каких-то там есть типа магнит, который считывает. И они то работают, то не работают. Ну, короче, говно полное. А эту я купил за 20 с чем-то долларов в Home Depot. И мне нравится, как она работает. Но у нее сломался провод. И я теперь вот от GoPro использую вот этот короткий. Мне приходится держать вот здесь открытую, чтобы у меня лежал здесь вот этот вот удлинитель. Мне нужен провод, который достанет вот до того USB разъема. Так что сейчас заеду, посмотрю. Надеюсь, что там будут нужные мне шнуры. Короче, Хэллоуин еще не прошел, а здесь уже к Рождеству готовятся. Елки стоят, а на дворе у нас 16 октября. Но время тоже быстро летит. Может быть, оно и правильно, что уже елки стоят. Все, сегодня я закончил работу, уже никуда не поеду. Что-то я весь день не ел и теперь не в самом лучшем настроении. На этом мы заканчиваем с вами выпуск. А я поехал ужинать.